Так, ну что ж, сейчас будем пробовать убирать грязь с головы и ремонтировать бампер на Renault Clio 3. Видите, вот он отошел, слез потянули, он соскочил. Вот так это выглядит. Сейчас будем пробовать. YouTube нам вроде в помощь, так что вперед. Я, если что, не мастер, я комик. Может быть, будет смешно, фиг знает. Может, получится все, и вам это будет полезно. Давайте. Сначала, говорят, надо снять подкрылок. Вот тут он находится, подкрылок. Тут есть вот такие клипсы. Их можно выдернуть. И для этого нужно сначала вывернуть колесо. Колесо вывернуто, как видно. Да? Говорят, нам нужна вот такая штучка. В YouTube вот такая вот штучка, чтобы достать эти клипсы. Ну, попробуем. Так. Ух ты ж, ежики. У нас тут совсем стерся брызговик. Ядрит Мадрид. Брызговика нет совсем, да? Однако надо где-то поискать. О! Так, клипсики говорят. Угу. Одна. Одну достали. Видите, вот такая вот грибочек такой. Так, дальше. Где еще? Вот еще одна. Возможно, мне даже все снимать не нужно будет. Я не знаю, сейчас попробуем. Так, давай. Невкусно ни хрена. Не хочет вылазить. Ты смотри, какая, а? Зараза такая крепенькая. Угу. Так. О! Вышло. Еще один грибочек. Так. И не снимется ли оно? Мне, если честно, все, по идее, снимать и нахрен и не впало. Мне бы чисто добраться туда, куда мне надо добраться. Угу. Тут есть еще одна. Чисто бы добраться под крыло, и все. Там будет болт, который можно будет... Ух ты! Еще одна улетела под машину. Так, опа! Есть! И... по идее, все. Да? А, нет, вот еще одна. А до нее хрен доберешься, если честно. Только лежа, походу. Опа! Есть. Фу. И ее мы тоже достали вот таким вот образом. Так. Значит, мы сняли 4 клипсы. Попробуем достать этот подкрылок. О, достается. Половинка. Видите? Половинка подкрылка. Второй подкрылок. Задняя часть у нас никому не интересна. У нас совсем почему-то поломался брызговик. Непонятно, что с ним.
и почему он так себя ведет. Но зато мы сюда добрались. И теперь я вижу вот эту часть. И могу попытаться посмотреть, что тут вообще происходит.